Всем хай, всем Игу. Сегодня будем проходить главу Адели разными способами. Погнали. Надоели эти постоянные переезды. Не выход. Так, погнали. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Получилось взять трубу. Понятно. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Сначала я хочу получить, типа, когда я погибаю, но даже не успевает начаться игра. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл решетку? Как сейчас выжить? Попался! Понятно, никак. Заново. Сейчас я уже пройду, но на плохую концовку. И протестируем баг. Тестировать баг тоже будем, но тоже в самом конце. Давно не было метели у меня на канале. Поэтому за метель ставим лайк. Тише, тише, не бойся. Не обязан. Так, Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? не было здесь никакого шума. Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Да давайте даже поспидраним немножко. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. А? Ах ты подлец! Гони, гони, гони ключ-карту. Все, сваливаем, дверь закрываем. Может даже дверь не закрывать. Ладно. Побежали, может даже дверь закрыть. Давай. Давай, давай, давай. Привет, пока. Так, попытка... Так, сейчас проходим на хорошую концовку уже. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Да, И не на гуляй, как... хорошую концовку. Это... Вам скажу. Вторая глава... Ой, 4 глава очень длинная. Если проходить на хорошую. Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Так. Потанцуем. Давайте танцевать. Что за шум здесь был? Видите, он как далеко прошел. Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Все, сейчас уже ничего не делаем. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну-ка, смогу на память. Офигеть! И... Все, пусть будет так. Офигеть, я вам клянусь, я не смотрел пароль. Я очень давно не проходил эту главу. Но каким-то образом смог вспомнить пароль, хотя набирал его раз 2. Ну, тряпка, неплохо. Заранее берем осколок. Так, теперь открыто? А нет, я забыл, что надо делать. Я вспомнил, что надо... Я сумасшедший. Ладель. Ладель.
Кто оставил отпечатки пальцев на ручке двери? Забудь вернуть все на свои места. Спасибо, что напомнила. Все, успел. Я, по-моему, в одном из видео проходил, скорее всего. Но это не точно. Чайник возьмем. Холодильник откроем. Здесь. Фига. Я забыл. Кстати, как вам вариант пройти вот эту главу? Нет, эту пройти невозможно. Короче, с одной ячейкой любую главу. Надеюсь, я смогу найти главу, которую можно будет пройти с одной ячейкой. Да, первую, в принципе. Ладно, потом. Я свет вырубил или нет? Я не увидел, вырубил я свет или нет. Что-то здесь не так. Вырубил. Видимо, показалось. Горящая свеча. Я на финишной прямой. Почему я так люблю ходить не туда? За что? Успел. Куда пойдешь? Да блин. Нафига ты сюда пришел? Погоди-ка. Ты меня пугаешь. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Дверь сама закрылась. Тупой трубу возьми. Так. Возьми. Так. Даже запоминать что-то не хочу. Чай. Бери. Вообще пофиг, ладно. Адель. Не держи наготове. Все, Проверишь его, успел. когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был. Не угадал. Кто открыл дверь? Никто дверь не открывал. Она сама.
О, ну само. Кью. Респиратор долится, да вы достали. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец! Адель, выходи. Ты где? Сходи. А ты... Сходи. Я его подожду сейчас. Прощай. Пришел на хорошую концовку. А теперь проверяем баг. Пойти в меню. Как же мне надоели эти постоянные Тише. Черт. Откуда этот шум? Сейчас посмотрим, поправили ли баг. Короче, если я встану на эту ступеньку, то маньяк должен здесь остановиться и просто на нас смотреть. Сейчас проверим, будет ли это работать. Что Привет. за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну что, пришло время покончить с этим. И ботинки сквозь пол идут. Не надо, пожалуйста. Ха-ха-ха-ха-ха. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Дверь закрыть? Ах ты подлец! Дай. Все. Теперь можно закрыть. Встаем и... Куда сюда? Попался! Нет, не работает. Всем спасибо за просмотр, всем пока.